Я купила свою мечту сзади меня. Вот можете посмотреть. Моя мечта. И, наверное, это каждой девушки, девочки мечта. Ну, мы временно поставили, во-первых. Сегодня мы привезли, ну, вы можете посмотреть ролик. Сегодня привезли и поставили просто временно. Сейчас я вам поближе покажу. Вот показываем вам мою прелесть. Ну, во-первых, я как творческий работник, у меня есть золотая такая акриловая красочка. Мы вместе с вами дополним такие элементы под портал. Видите, портал, он золотистый и вот напрашивается, правильно? Ну, скажите. Вот видите, такие красивые элементы. Вот сам камин. И сейчас я вам включу. Это сейчас, ну, просто элемент декора. Без обогрева. А когда я сейчас включу, вот следующую, и пошел горячий воздух. Вы знаете, такой горячий воздух, такое ощущение, что я на даче, не топлю печку. Вот серьезно, очень горячо, быстро нагревается, вот вообще. Ну вот для осени, для весны, когда... Сейчас я выключила, потому что очень горячо. И такое ощущение, что вот настоящее. Ну, понятно, что в квартире невозможно. Камин. Но зато как красиво. Во-первых, я, честно говоря, готовлюсь к Новому году. Я очень хочу Новый год. Это для меня сказка. Это все. Это просто прелесть. Вот такая моя мечта. Очень красивый портал, очень красивый. Ну, вот серьезно, вот когда я дополню вот эти элементы золотой краской, мне кажется, будет намного лучше. Вот он со звуком. А можно выключить. И в тишине почитать любимую свою книгу.